Доброго вечора. Здоров'я жінки це здоров'я нації. Саме тому ми не втомлюємося обговорювати в нашій вечірній студії питання саме репродуктивного здоров'я прекрасної половини людства. І сьогодні в нас чергова тема і чергова розмова, до якої ми запросили гостей, з якими, власне, давайте і будемо знайомитися. Отже, це Юрій Герман, головний акушер гінеколог департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, заступник головного лікаря з акушерства та гінекології обласної клінічної лікарні Олександр Березняк, завідувач логового відділення обласної клінічної лікарні та Ігор Маук Шевченко лікар реаніматолог неонатолог Обласної клінічної лікарні, доброго вечора, шановні гості. Я вас рада вітати черговий раз у нашій студії. Сьогодні ми з вами обрали дуже таку непросту, але актуальну тему для обговорення це передчасні пологи. І Її обговорення я пропоную розпочати все ж таки з коротеньких таких статистичних даних. Отже, мабуть, до вас питання буде перше, Юрій Вітальович, на сьогоднішній день у кількості от загальних пологів, скільки все ж таки маємо передчасних? В нашій області в різдівних родах залишається стабільна дуже багато років. Значит, на сегодняшний день это три и одна десятая. И если учесть, что у нас всего 12 тысяч родов, то получается, конечно, это очень много. Но не в количестве дела. Каждый из этих родов, они очень ответственны, очень актуальны, особенно по исходам, особенно по детям. Но мы об этом немножко попозже Обычай, будем детально, говорить. Да. поговорим да. так. Взагалі, якщо так говорити от з лікарської сторони, перечасні пологи, яке значення мають і для породілі, і от для самого немовляти? Прежевременні роди із того, що діти рождаються больними, недоношеними, требують длительного вихажування, іноді лечення, Ігор Владимирович скажет об этом угу. подробнее. Це да, дуже така остра тема, тема на слуху не тільки в медицинській общественності, но й родственников, родителей, которые сейчас открыто информационное пространство, они в интернете все uh -huh. читают, видят все. И тем не менее, очень много непонятного. Сами роды преждевременно, они Механизм родов тот же, они ничем не отличаются. От, от своей есть? Верности. есть да. особенности родов в том, что ну, бывает э, родовая слабость, бывает чаще изливаются околоплодные воды, вот. чаще возникают условия для возникновение родового травматизма. Но родовой травматизм это не просто гематомы, ссадины, переломы, это весь комплекс изменений у недоношенного ребенка, который в собирательном понимании является, трактуется как родовая травма. Ну, это очень сложный, сложный, вопрос. Мы этим занимаемся, потому что Юрий Виталь сказал, что это 3%, это порядка 300-400 родов. У нас половина из этих количества рожает. Все глубоко недоношенные дети рожают у нас в областной больнице. Поэтому опыт накапливается. Украина несколько лет назад перешла на европейские цифры определения преждевременных родов, то есть сейчас фиксируются преждевременные роды не с 28 недель, а с 22 недель, не с 1 килограмма, а с 500 грамм. Эти дети очень ну, тяжелая ноша для родильного отделения, для детской областной больницы. Ну, мы попросим Игорь рассказать об этом. Ну, подробно. звичайно, поговорим. А раньше вообще таких детей же не выхаживали? Да? была такая практика до До певного і до певної якщо... Раніше до кілограма uh -huh. не було такої установки, uh -huh. вообще, вихажувати таких дітей, Считала, що діти не перспективні. Uh -huh. І от з сьомого року, вже сім років, наша страна працює по міжнародним принципам і з 500 грам ми об'язано вихажувати дітей. Чи можливо якось уникнути от передчасних пологів, можливо, чогось варто дотримуватись самій мамі майбутній, там, породілі, щоб не уникнути от таких проблем? Що можна порекомендувати сказати з цього приводу? Надо бути Вот, потому что инфекция имеет знач колоссальное значение для возникновения преждевременной роли, для дородового излития колоплодных вод, нарушения гормонального статуса, вот, восп перенесенные воспалительные заболевания, аномалии развития женских половых органов. Ну, много причин, я не mm -hmm. буду перечислять, задача другая. Вот, можно, надо, ну, если даже есть эти условия, то женщина при условии своевременного взятия на учет. Э учета как степени риска по приземленных родах при тщательном взвешенном наблюдении в женской консультации, своевременном определении стационара, где будут проводиться такие роды, можно избежать очень многих угу. моментов. Не сто процентов, конечно, я продолжу немножко так, этот, так. этот вопрос, потому что он очень такой интересный даже в благополучных странах, даже в благополучной группе, которая полностью обследуется, которая соблюдает все условия посещения беременной, к сожалению, преждевременные роды случаются. То есть ну, невозможно все предусмотреть. Вот, к сожалению, это так. Но у нас в области есть такая возможность снизить количество этих родов преждевременных. Во-первых, правильно сказал Александр Ильич, нужно до беременности обследоваться, пролечиться, то, что можно пролечить. Вступить в беременность, вовремя встать на учет пройти генетика, пройти двукратно УЗИ. Вот. И если возникла уже угроза прерывания беременности, то ее нежелательно сохранять до 8 недель. Это какой-то генетический брак. Лучше пускай он прекратится, один раз пускай родители это переживут, следующая беременность будет нормальная. Но эту беременность не надо тянуть, потому что мы тянем, мы помогли сохранить женщине беременность, у нее не прекращается угроза прерывания этой беременности, и в конце концов она рожает недоношенного ребенка как бы закономерно. Мало того, что недоношенного, но еще и больного. Или с генетическим каким-то нарушением? Да. Нужно. Да. Да. Якай плода от під час самих пологів, і чи можна уникнути цього? Ну я уже об этом говорил, надо роды вести бережно, прежде угу. всего. Любые роды надо вести. Бережно. Это и своевременные, и преждевременные роды, это особенно к ним относится. Не нужно торопиться с родостимуляцией, стараться избегать различных акушерских пособий и операций. Но существуют исключения, допустим, если эти операции нужно делать, то они выполняются. Скажем, вот. кесарево сечение при преждевременных родах никто не отменял, но оно выполняется чаще всего не в связи с преждевременными родами, а в связи с другими причинами, которые сами по себе требуют выполнения этой операции. Это не панацея. Мы стараемся. Для детей лучшие сироды проходят естественным путем. Вот. То есть максимально бережно, максимально физиологично, ближе к естественному родовому процессу. Вот. При наличии обязательно в стационаре... Високваліфіцірованого ненатолога. Ми Ігоря Володимировича завжди приглашаємо, він інтубірують всіх дітей, якщо треба, допустимо, перевести на іскусну вентиляцію, це складно, Или вызываем бригаду реанімації з детської обласної війни, якщо mm Ігоря -hmm. Владимировича немає. Вот. Ну, вже, Игорь Володимировича, трошки так до вас перейшли. Давайте, мабуть, і вас будемо залучати до розмови, оскільки вже і про дитяче здоров'я заговорили вашу безпосередню, скажімо так, парафію. Отже, Яка количество новонародженных на сегодня потребует самотной и откладной помощи? Неотложной помощи требует э, порядка 7-10% новорожденных детей. Причины могут быть очень разные. Это может быть асфиксия, внутриутробная инфекция, врожденные аномалии развития. Среди таких причин также является и недоношенность. По статистике частота рождения недоношенных детей в различных странах колеблется от 5 до 10% если же брать э, непосредственно нашу палату интенсивной терапии то за год э, через палату проходит порядка 150 170 новорожденных детей они получают все необходимое лечение И среди этих детей э, порядка двух-трети это недоношенные дети недоношенные дети І серед недоношених дітей, опиатки в їх групі порядка 10%, це діти, е, глибоко недоношені з екстремально низькою масою тіла, то есть це діти менше 1 кг маси. Які наслідки все ж таки от має для дитини той факт, що вона була народжена перечасно? І от які взагалі наслідки і лікування і вихожування от таких от глибоко недоношених дітей про що от можна говорити? Наслідки, е, лікування і вихожування глибоко недоношених дітей, вони, в принципі, напряму зависять від Срока гестации, в котором родился недоношенный ребенок, от массы тела, от степени зрелости ребенка. И ну, если так обобщать, то чем больше срок гестации, чем больше масса тела, и чем более зрелый ребенок, то тем выше прогнозы для жизни и для качества самой жизни. Наиболее серьезными осложнениями Являются это внутрижелудочковые кровоизлияния, некротические энтероколиты, бронхолегочная дисплазия и ретинопатия недоношенных детей, которые встречаются в основном у детей с массой тела менее 1 килограмма. Тобто в майбутньому така дитина, вона може бути от 100% здоровою? Чи все ж таки якісь наслідки це буде мати і... 100% не можна сказати, тому що всі ці осложнення, вони требують привлечення в процес лікування смежних спеціалістів. Це і нейрохірурги, і хірурги, і офтальмологи, і неврологи. Тобто дитина має пройти определений курс терапії. І э, порой процес лікування і вихаження глибоко недоношеного дитина займає до полугода. Чи есть какие-то проблемы вот, на этапе выхоживания недоношенных детей, чем вот у Ну и в, в родильном доме, естественно, проблемы существуют. И, в принципе, все проблемы можно было бы разделить на две группы. Это медицинские проблемы, которые в большей мере связаны со степенью тяжести ребенка и необходимыми э, манипуляциями и процессом лечения, который нужно оказывать этому ребенку. И э, это проблемы, которые, наверное, можно было бы назвать парамедицинские. То есть это и недостаток кадров, поскольку выхаживание глубоко недоношенного ребенка требует круглосуточного поста детского анестезиолога и круглосуточного поста медицинской сестры, которая будет за этим ребенком ухаживать. Вот. И э, вопросы материального обеспечения, потому что очень дорогостоящее оборудование и большие материальные вложения в медикаменты для лечения таких детей. Что достаточно на сегодня обладная мая вот наша область по области э, сложно сказать э, я могу только сказать что у нас в отделении существует э, скажем так полностью организованных три места э, для новорожденных детей и э, ну, к сожалению у нас нет э, круглосуточного поста детского анестезиолога у нас есть то есть работаю я как дневной врач. Вот и нет круглосуточного поста медицинской сестры именно в палате интенсивной терапии. Вот. Но в принципе при отсутствии, скажем так, если рожда... в мое отсутствие, когда рождается недоношенный ребенок, приезжает бригада реанимации новорожденных из областной детской больницы, они оказывают всю необходимую помощь. Я, я немножко добавлю. Так, так. По области угу. у нас не хватает ни кадров, ни медикаментозного обеспечения для оказания помощи недоношенным детям и вообще по реанимации новорожденных. У нас, к сожалению, дети, вот Игорь Владимирович так скромно промолчал, но иногда месяц, иногда два находятся в нашем родильном отделении, где они не должны находиться, угу. потому что нет места в детской областной больнице реанимации. Не хватает дыхательных аппаратов, не хватает специалистов. То есть, вот смотрите, 12 перинатальных центров построено, так вот. создано, да. У нас были такие планы, что угу. у нас создается реанимационное полноценное отделение, выделялись штаты, должна быть надстройка помещения, 430 Нет. квадратных метров, должна была детская реанимация. Все это не состоялось. А проблемы-то остались. Очень вот, К сожалению, я не знаю, может быть страна наша вернется к мирной жизни и вернется к нашему родильному отделению. И мы тогда сможем полноценно оказывать помощь. Пока что это невозможно. Угу. Выхожие такие дети, вони лише в областном центре, так в районах такой возможности немає. мая. Ну, получается, что дети, дети некоторые рождаются. Мы не можем иногда перевести женщину, которая должна рожать. Она может родить, допустим, по дороге. Или состояние ее тяжелое. Вот мы не можем ее забрать, поэтому помощь оказывается на месте. Едет туда детская реанимация. Справляются они своими силами. Но это тоже колоссальная проблема остается. Конечно. Насколько На сколько дорогое это ликувание? трошки говорила, вот сколько стоит вжагли ликувание такой дитины в палате интенсивной терапии? Ну, лечение достаточно дорогое, потому что если проанализировать рынок препаратов вот даже в аптеке города Херсона, то лечение недоношенного ребенка, да и доношенного порой, обходится в неделю порядка трех с половиной-четырех тысяч гривен. Uh -huh. И это если не учитывать препараты сурфактанта. То есть это препарат, который вводится в легкие при такой патологии, как респираторный дистресс-синдром. Потому что один флакон такого препарата стоит, в зависимости от производителя, он стоит от 8 до 9 тысяч гривен. Mm -hmm. То есть, если ребенку килограмм, ему нужен один флакон на одно введение. Вот, вот такая цена. Это для того, чтобы открылось. Да, это да? для того, чтобы легкие раскрылись для того, чтобы легкие раскрылись. Но опять-таки, если э, идти дальше, если углубляться в оборудование, то э, аппарат искусственной вентиляции легких экспертного класса стоит более полумиллиона гривен. Но mm -hmm. это достаточно сложная проблема материального обеспечения. Mm -hmm. И mm -hmm. даже если брать э, страны Европы, в которых имеется, э, скажем так, и государственная mm -hmm. медицина, и страховая медицина, то при рождении ребенка в сроке гестации между 22 и 26 неделями родители по сути дела подписывают договор с больницей, с клиникой, где находится ребенок, по финансовому участию в лечении ребенка. Потому что даже они при, своим, при своем обеспечении, учитывая... Такое колоссальное вложение финансовое, учитывая э, риски э, осложнений, э, привлекают родителей к этим вопросам. Будь Александр Михайлович, который Не все так грустно. Угу. Вот, очень сложно, очень напряженно все. Но мы за эти семь лет, вот, который Юрий Тач назвал, мы получили бесценный опыт. То есть раньше такие дети меньше килограмма, согласитесь, это были обречены. Это люди были, которые на них никто, в общем-то, ничего не ставил. Сейчас у нас дети свыше килограмма практически не погибают. Вот дети меньше килограмма, да, мы за них боремся, дети такие лечатся и месяц, и больше. То есть, несмотря на трудности материальные особенно. Ну, к огромному сожалению, уровень возможностей пациентов снижается. <клыш> вот. И мы то, что можем, мы обеспечиваем, скажем, э, искусственную вентиляцию легких, инвазионную терапию, там расходники, больница покупает. Вот. Но есть препараты, ну, в среднем хотя бы 500 гривен, Игорь Владимирович говорит, вот на такого ребенка нужно в день. Вот, по-другому, по-другому просто не получается. Мы изыскаем такие возможности. Постоянно я иду к Юрию Витальевичу, мы обращаемся к главному врачу, иногда спонсоры, но иногда люди, которые более состоятельные, помогают. Что, ну, по крайней мере, такого не было, чтобы вот мы не обеспечили лечением. Вот бывает, что сурфактант не вводят. Одно время это был по госзакупках, вот. иногда больные покупают. А так мы, в принципе, помощь оказываем в полном объеме. Вот. Но хотелось бы, конечно, чтобы мы лучше обеспечили. А участь державы какая-то в этих процессах финансовых? Чи есть, есть. ежегодно производится закупка сурфактанта, но она недостаточная. Ее не хватает на все потребности области. Есть, действительно, но это очень маленькая часть. Город выделяет городским роддомам. Тоже есть такая закупка, существует она на сегодняшний день. Нельзя так сказать, что все все брошены на производство. Но ее тоже не хватает. И аппаратов тоже в городских роддомах не хватает. Тобто проблем, звичайно, дуже багато. Дуже багато. Угу. І матеріальних, і. Угу, зрозуміло. Поки що маємо трошки ефірного часу, хотілося все ж таки, Олександр Михайлович, до вас зараз буде запитання. Ми так трошки з вами торкнулись теми передчасних пологів і кесаревого розтину. Але хотілося б трошки більше детально, адже можливо зараз нас і породілі майбутні дивляться якісь трошки поради, наскільки поєднані ось ці два поняття і актуально їх поєднувати. Есть. Ряд моментов, которые в последнее время возникло Кесарево сечение, преждевременные роды и преждевременные роды и многоплодная беременность. Mm -hmm. Особенно с развитием вспомогательных репродуктивных технологий частота многоплодной беременности увеличивалась в несколько раз. Если раньше у нас в год было до 20 многоплодных беремен, ну двойен, mm -hmm. то сейчас... 60 и 70 бывает. То есть вот люди, которые оплачивают вот эти технологии эко, вот оставляют себе двух, две яйцеклетки, вынашивают многоплодную беременность. Иногда это очень сложно, иногда три яйцеклетки. Это очень, очень э, опасно в плане того, что дети могут быть незрелые, родиться преждевременно. Мы сталкиваемся постоянно с такими моментами. Хотя, хотя чаще всего удается выходить таких детей и они э, полноценные здоровые такие дети что касается кесарево сечения то э, существуют строгие показания для выполнения кесарево сечения у нас имеются клинические протоколы которые мы неукоснительно выполняем вот и э, преждевременные роды я говорил уже об этом не являются показанием для кесарево сечения но иногда для того чтобы в отдельных случаях при э, особых видах акушерской патологии мы выполняем кесарево сечение при прежних грудок или тогда, когда, допустим, без него нельзя обойтись. Там, в случаях какой-то акушерской катастрофы, при кровотечениях, при отслойке плаценты, при предлежании плаценты, при нарушении жизнедеятельности плода в родах, у нас есть оборудование, это фиксируется, все, тогда выполняется операция. Еще раз, это не панацея, но операция, которая выполняется по показаниям, выполняется достаточно часто и... Нужно знать, это должны наши пациенты, знать что, пациенты знать, что кесарево сечение не дает гарантию рождения здорового ребенка. Ребенок, рожденный естественным путем, он проходит естественную адаптацию. А ребенок, который родился путем кесарево сечения, он эту адаптацию минует. И поэтому иногда бывают проблемы с его, с его адаптацией. Поэтому э, не нужно говорить, что кесарево сечение решает сразу все проблемы для ребенка. Вот, Все повинно бути по показаниям. строго по показанням. Вот, я увірювати на сьогоднішній день, все ж таки не можу не порушити таку тему гуманності. Не знаю наскільки це актуально, але все ж таки. Як я розумію, то на сьогоднішній день батьки в нашій країні не мають такого права, якщо народилась дитина, тобто підписати якийсь документ вони не вирішують, тобто дитина повинна 100% вихожуватись так згідно з протоколами медичними. Такого нема еще, нет, там, нет, батьки вырешают сами, нет, так? Ну но это существует только в трех странах. Угу. Украина, Турция и Россия. Во всех, всех других это нормально, остальных так? странах, вот, решение по выхаживанию детей, глубоко недоношенных, я имею в виду, срок от 22 угу. до 26 недель, принимается вместе с родителями. И родителям объясняется, что этот ребенок, ну, на 90% будет болен, если он выживет. Угу. И родители принимают тяжелое, но ответственное решение. Не реанімувати цього ребенка. А от три сторони об'язані реанімувати. Тобто в Європі це практика нормальна, а да. ми поки що ну, до цього немає. Ми ще так? туди не прийшли, от, я сподіваюся, угу. що прийдемо тоді, У нас теж буде така практика. Так, будемо сподіватися. В ну, нашу програму ми традиційно закінчуємо на такій ноті, на порадах, звичайно, нашим майбутнім мамам, жінкам, які, можливо, ще тільки планують вагітність, а можливо, і вже скоро будуть народжувати, щоб уникнути. І от Тих проблем, про які ми сьогодні з вами дуже багато говорили. Звичайно, є і показання такі, коли жінка і не може цього уникнути, але багато чого залежить від самої жінки, так? Будь ласка, шановні панове лікарі, маєте таку можливість зараз до ваших пацієнтів звернутись пацієнток і майбутніх, і тих, які зараз живуть вашими пацієнтками, і сказати їм кілька слів, дати якісь поради, настанови. Будь ласка, я хочу, щоб ви рожали всі в срок, своєвременно, і постаралися збігати родах. Я хочу сказать, что недоношенность ⁇ это не приговор. И в любом случае за жизнь любого ребенка нужно бороться. Я много встречал семей, которые ну, очень сильно вкладывают в своих детей достаточно много и э, участвуют в лечении э, своих новорожденных детей. Вот. И вот на этой ноте хотел бы сказать, что в Европе существует, ну, скажем так, с 2009 года э, по инициативе австрийских медиков суще э, проводится э, Международный день недоношенного ребенка. Для того, чтобы осветить все проблемы, которые имеются у недоношенных новорожденных детей и для того, чтобы поднять эту э, острую актуальную проблему. Юрий ну, Витальевич. чтобы оптимизмом закончить нашу передачу сегодняшнюю, значит, надо помнить, что вот Наполеон, Суворов, Черчилль, Чапаев, они все родились наденошенными и стали великими людьми. Поэтому мы действительно должны помогать всем, кто даже родился не вовремя. Я вам дуже дякую, шановні панове. Що сьогодні ви знайшли чергову можливість завітати до нашої студії дуже багато сьогодні актуальних і слушних парад отримали наші жінки. Я щиро вірю в те, що вони до них дослухаються і обов'язково будуть здоровими. На сьогодні змушена за вам попрощатись, сказати вам до побачення. Я дякую всім, хто був разом з нами. Бувайте здоровими. Побачимось.